Если ваша цель поставить памятник не себе, а хотя бы сковороде, я уже не говорю о том, чтобы по-настоящему сделать добро для этого города, услышьте то, что говорят люди. Табличка, на которой ваше имя на века будет вписано, не с матюками, а с благодарностью, может находиться не на фонтане, а на другом другом объекте. Что? На гостином дворе, на лавочках. Знаете, прекрасная традиция в Западной Европе, именные лавочки, да. да? И давайте делать это в открытую. Не надо насиловать общину подобных. Это плохо закончилось. Подаряне с 15 века жили по Магдебургскому праву. И люди знают, что такое самоуправление. И не надо рассказывать, что контроль.

счет начали э, запускать воду в фонтан. Чем это закончилось? Четыре года все лавочки, которые были вокруг фонтана в летнее время, как раз тогда, когда фонтан как бы нужен горожанам, он выносится за пределы сквера, ставится желтая крыша, стульчики и кафе зарабатывают деньги. Поэтому то, что вы здесь говорите, вам вообще никто не поверит. Вы потеряли интерес к происходящему. Да потому, что, потому что вы... Аньба!